готовить кадры не только для алмазодобывающей компании. Трудоустройство местных кадров обсуждали в Мирном. Рукописи Гаврила Ксенофонтова нуждаются в восстановлении. В этом году отмечается 130 лет со дня рождения этнографа, историка и фольклориста. Сегодня во Всемирный день настольного тенниса. В Якутске проходят отборочные соревнования на финал спортивных игр народов Якутии. Это новости в прямом эфире, в студии Юлия Великодная. В Кобяйском районе после пурги возобновлено движение транспорта по автодорогам Кобяй и Сангар. Для расчистки пути было задействовано 4 тяжелых колесных трактора в обоих направлениях. Идут работы по расширению проезжей части. Поскольку порывы ветра до сих пор достигают 10-12 метров в секунду, дорожники круглосуточно очищают путь. Проезд до райцентра поселка Сангар был восстановлен со стороны Вилюйского и Намского районов. Выборы президента России прошли честно и открыто. Об этом сообщили сегодня на совещании с председателями территориальных избирательных комиссий республики. Участники обсудили итоги выборов президента страны на территории Якутии и задачи на единый день выборов 9 сентября. Председатель ЦИК Алексей Ефимов отметил высокую активность среди населения. Выборы в Кобяйском районе прошли с большой активностью избирателей. Всего в целом по Улусу проголосовало 75%. Но есть и наслега, у которых была явка более 80%. Надо сказать, что все избиратели шли активно. Территориальная избирательная комиссия провела большую работу по охвату избирателей досрочно в отдаленных труднодоступных участках. Проголосовало 202 избирателя. Мы летали на самолете к оленеводам, ездили и на буранах, и на больших машинах, охватили и метеостанции, коневодов, ну, практически всех тех работников Сахатранснефтегаз, всех тех, кто был заявлен для проведения досрочного голосования. Трудоустройство местных кадров в промышленность обсуждали на выездном заседании в Мирном Илтумена. Члены правительства, народные депутаты, главы районов и представители промышленных предприятий проконтролировали выполнение рекомендаций. Вопросы о привлечении и закреплении местных кадров на промышленных предприятиях Якутии в столице Алмазного края обсуждали 3 года назад. С подробностями Марианна Кутукова. Спустя 3 года обсуждение получилось конкретным, так как есть положительные сдвиги. В республике объявлен год содействия занятости. Стартовал приоритетный проект «Местные кадры в промышленность». Текущий год начался с подписания соглашения с компанией «Алроса». Ключевой показатель – 500 человек для трудоустройства в Верхнемунском месторождении. В феврале отбор работников прошел в Вилюйской группе районов и охватил более 1200 человек. Из них отобрали порядка 400 кандидатов. Сегодня мы внедряем на так называемое сетевое обучение, суть которого заключается в том, что теоретическую часть обучающихся проводим на базе техникумов Республики Саха-Якутия. Практическую часть мы производим на базе Центра подготовки кадров компании «Алроса». Это те же бульдозеристы, это те же водители, это те же слесари. Сегодня в Якутии свою деятельность ведут 20 промышленных предприятий. Для них привлечение и закрепление местных кадров в приоритете не первый год. Представитель Татюряхнефтегазодобычи, говоря о кадровой политике в компании, рассказал про систему непрерывного образования школа-вуз-предприятия. Компания открыла в Ленске и Мирном Роснефть-классы, создает для них материально-техническую базу, стажирует студентов в места добычи и обеспечивает стипендией. Каждое крупное промышленное предприятие практически уже на сегодня заключило или заключает соглашение, договора о подготовке кадров уже напрямую не с правительством, не с министерствами, а напрямую уже с улусами, с районами нашей республики, включая северные, сельские улусы нашей республики. И этот процесс, он уже обрел свою динамику. И мы сейчас
постоянно находим, держим эти вопросы на контроле. Вместе с тем, говоря о подготовке кадров, на заседании отметили, что спрос должен оправдывать средства. Мы сегодня в том состоянии бюджета республики мы должны готовить целенаправленно и эффективно как-то. То есть все те средства, которые мы вкладываем на подготовку кадров, оно должно потом, то есть человек должен трудоустроиться и закрепиться, и он должен помогать республике получать добавленную стоимость. В ходе выездного заседания не раз отмечено, что нужно уходить от стереотипов, готовить кадры не только для алмазодобывающей компании «Алроса», но и в угледобывающей, транспортной, а также компании нефти и газа. Марьяна Кутукова, Евгений Тайтонов, Мирный. К другим темам. Клетка для собак по принципу мышеловки. В столице начали применять новый метод по отлову собак. Ранее это делали дротиками. О новом, более гуманном способе расскажет Кристина Якупова. Проблема бездомных собак не теряет актуальности. Ранее собак отлавливали с помощью дротиков со снотворным. Однако практика показала, это не самый гуманный способ. Ослабленные животные иногда погибали от инъекций, не доехав до питомника. Новый способ это исключает. Испытания длятся уже месяц. У нас установлены здесь две наших установки, и мы отловили порядка 40 животных этими двумя установками. В дальнейшем мы планируем поставить установки по всему городу. Сейчас мы планируем, конечно, поставить в первую очередь Сайсары, строительный округ, автодорожный, то есть на видных местах, где большое скопление животных. Изначально специалист по отлову собак вешает приманку на крючок, так, чтобы собака почуяла. Далее закрывает дверцу и устанавливает крышку, чтобы она держалась плотно. Когда собака забегает в клетку, дергает за приманку, крышка захлопывается и закрывается на автоматический крючок, чтобы в дальнейшем она никуда не убежала. После того, как собака попалась в клетку, специалисты выезжают на место и увозят животное в питомник. В этом году в Якутске установят 40 ловушек. Таким образом, всего за сутки с помощью клеток будут отлавливать максимум 3 бездомных собаки. Кристина Якупова, Григорий Хлопков, Якутск. В этом году отмечается 130 лет со дня рождения этнографа, историка, фольклориста Гаврила Ксенофонтова. Он автор таких уникальных научных трудов, как «Илиада», «Уранхай», «Сахалар». Также Ксенофонтов внес вклад в изучение истории и сохранение традиций якутов. Жизнь выдающегося ученого-исследователя оборвалась в 1938 году. К сожалению, многие его труды не печатались и не увидели свет. Сейчас в архиве Гуманитарного института хранятся более 170 страниц дела. В том числе есть работа по этнографии, антропологии, рукописи о письменности, шаманизме и дневники с экспедицией. Но сегодня все они находятся в плачевном состоянии и нуждаются в восстановлении. «Илиада» была собрана в 21-25 годы по всей Якутии, то есть по центральной части Якутии, по Вилюйской и в северных районах Якутии. Он сам собирал все эти предания, сам записывал по-якутски, потом перевел и упорядочил их, сделал нумерацию и сделал к сборнику теоретическое введение, которое лежит неизданное. В Южной Якутии отмечают 100-летие учреждения военных комиссариатов России, органа военного управления, позволяющего вести учетно-призывную работу. О торжественных мероприятиях по случаю юбилейной даты расскажут корреспонденты из Нерюнгри. С момента своего создания и до наших дней комиссариаты играют огромную роль в становлении России. Они выполняют мобилизационное задание, ведут обучение населения, помогают укреплять обороноспособность страны. Сотрудники военкоматов также занимаются военно-патриотическим воспитанием молодежи, курируют вопросы социальной защиты военнослужащих, в том числе уволенных в запас. Наталья Михалькевич и Оксана Золотарева – бывшие коллеги. Женщины проработали в Нерюнгринском военном комиссариате почти 15 лет и вспоминают годы своей службы с улыбкой. Принимали комиссий было много, умели отдыхать и в то же время умели работать. Нужно было, никто нас не заставлял, оставались, работали, не считались ни с чем. Также были у нас и дети маленькие, но все шло своим чередом. Мы работали очень хорошо. Нерюнгринский комиссариат работает 42-й год. На сегодняшний день в его штате числится 22 человека. На сегодняшний день военный комиссариат занимается вопросами мобилизации,
Мы работаем практически с каждой организацией в нашем районе по вопросам воинского учета, бронирования. Также огромная работа проводится отделением по призыву граждан. В наши дни из ворот Нерюнгринского военкомата ежегодно отправляются на военную службу более 150 человек. Сейчас в районе стартовала весенняя призывная кампания и продлится до 15 июля. Все отлично. Мероприятия по случаю столетия учреждения военных комиссариатов России в Нерюнгре завершились торжественным награждением сотрудников военкомата и ветеранов службы. Героям праздника были вручены почетные грамоты и благодарственные письма. Екатерина Павлова, Аяла Моцов, Нерюнгре. К новостям спорта. Сегодня во Всемирный день настольного тенниса начались отборочные соревнования на финал спортивных игр народов Якутии. Кубок региона по настольному теннису проходит в эти минуты в спорткомплексе «50 лет Победы». Нургуяна Егорова готова рассказать. Всемирный день тенниса отмечается всего 3-й год, но тем не менее сегодня, 6 апреля, этот день отмечается во многих странах мира. 218 стран являются членами Международной федерации настольного тенниса, и приурочена эта дата к Международному дню спорта на благо развития мира. Не отстает и наша республика. Сегодня во Дворце спорта 50 лет Победы начался Кубок Республики по настольному теннису. Это отборочные соревнования к 7-м спортивным играм народов Якутии в Амге. Здесь представлено 24 команд, это 8 подгрупп. В первый финал пройдут те команды, которые в своей подгруппе заняли первые и вторые места, и, следовательно, они будут оспаривать первые и 16-е места. Ну а третье место в подгруппе дает шанс сыграть с 17 по 24 место. Всего будет разыграно 12 путевок. До обеда играют женщины. Мужчины приступят к своим играм уже после обеда. Якутия-24 покажет в прямом эфире чемпионат республики по хоккею с шайбой. Прямая трансляция с хоккейных матчей будет вестись 3 дня с 6 по 8 апреля. Сегодня в 14:00 смотрите матчи команды Якбора Усть-Алданского района и сборной Мирнинского района. В 17:15 схватку сборной Якутска и Нерюнгринского района. 7 апреля в 12:30 на льду встретятся команды Нерюнгринского и Мирнинского районов. В 15:15 смотрите поединок между командой города Якутска и Якбор. 8 апреля в 12:30 Якутия-24 покажет матч Якбора и сборной Нерюнгринского района. В 15:15 на льду встретятся команды Якутска и Мирнинского района. К этому часу у нас все новости. Оставайтесь с нами.